А теперь видео, как сшить косыночку. Нам нужно 2 куска ткани, в данном случае хлопок. Размер большого куска у нас 45 на 26 и маленького 15 на 8. Это для головы объемом 52 сантиметра. Для начала мы подшиваем длинные стороны с 2 сторон двойным подворотиком. А маленькую часть складываем лицом внутрь и даем строчку по всей длине. Теперь выворачиваем на лицо. Вывернули, шов положили посерединке и еще раз по нему прострочили, чтобы разделить нашу деталь на 2 части. Прострочили. И теперь наша деталька делится на 2 такие вот штучечки. Нитки лишние надо отрезать. Пока что мы отложим эту деталь. Берем большую и обрабатываем края. Края мы обработали с 2 сторон. Две детальки готовы. Теперь берем резинку и булавку. Вот проделим резинку, точнее 2. Либо, если это длинная резинка, то можно 2 конца. Равняем. И даем строчку на краешке, чтобы резинка у нас зафиксировалась. Зафиксировали резинку. С другой стороны у нас еще резиночки торчат. Пока их не обрезаем, ничего не делаем. И вот сейчас момент закладывания. Наш большой кусочек с необработанной стороны внутри, лицевой стороной вовнутрь. С одной стороны мы закладываем чуть больше серединки, убираем. И с другой стороны начинаем складывать гармошку. Первую складку мы делаем самую большую, дальше чуть-чуть поменьше и маленькую. И заворачиваем кусочек обратно. И этим прикрываем. Делаем строчку здесь. Она должна быть очень крепкая, поэтому можно сделать в обе стороны. Все, эту часть мы прострочили. Теперь разворачиваем. И здесь натягиваем резинку. Натягиваем ее так, чтобы было зрительно, красиво. Горка, чтобы была зрительно красивой.
Ну вот, допустим, так. После того, как сделали сборку, строчим этот край. И только после этого отрезаем наши резиночки. Все. Вот у нас получилась резиночка с другой стороны. И теперь аналогично мы делаем со второй частью. Важно, чтобы совпадала сторона, где мы закладываем складочки. То есть здесь она слева. То есть здесь мы опять делаем загибаем чуть больше серединки, откладываем обратно. И делаем складочки. Самую большую, поменьше и маленькую. Все, заворачиваем одну и накрываем второй. И опять же делаем 2 строчки. Все, прострочили с этой стороны, с этой стороны. Выворачиваем. Вот она, наша резиночка. Все швы спрятались внутри. Ничего не видно. И вот она. Получилась косыночка. Вот такая красота. Вот такие косыночки к вот таким юбочкам.